Соловйові семенян розридалися через Киасаяна. Звісно, його буде очень не вистачати. Аскабєєва і попов готуються до блекаутів у Москві. Специальный посланник Трампа Кит Келлок сообщил, что президент США Дональд Трамп согласовал Зеленскому удары американским оружием по территории России. Вашингтон и Киев информацию тоже подтвердил Келлок, ведут переговоры о передаче ВСУ крылатых ракет «Тамагав». «Тамагавки» с территории Украины могут достать не только до Москвы и Санкт-Петербурга теоретически, но и до Казани, Мурманска, Перми и Екатеринбурга. Друзі, вітаю! Це ваша улюблена рубрика Обережно зомбоящик, і я, Анастасія Норіцна. Розкажу вам детально, як сьогодні страждає вся Росія. І ні, не від того, що відкинувся Кеосеян. Хоча про це також розповім. А від того, що Сполучені Штати можуть передати Україні томагавки. Але ви, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал а також мій особистий, поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Чоловік Семен'яну Пеклі, хоча обіцяв, що буде в Києві, не вже збрехав? Я передаю всім привіт українським товаришам, врагам, недругам. Ми обов'язково буде в Києві рано чи поздно. Скорі, кстати, рано не хочу вас розстраювати. Я б також не хотіла його розстраювати, але відправився ті гранки САЯ не у Київ, а на концерт до Кобзона. Бо дев'ятимісячна кома нарешті стала крапкою. Насправді дуже тяжка і шкідлива робота у російських пропагандистів, бо вони забувають, що карма та божа кара працюють. 28 вересня в Москві пройшла церемонія прощання з російським пропагандистом, та навіть з цього на болотах влаштували. Ціле шоу церемонію транслювали у прямому ефірі. Кіосаяном церемонія пройшла в відкритому форматі. Пускали всіх, хто хотів проводити кіосаяна в останній путь. У тій вірменській церкві на прощання з кеосеяном зібралися буквально всі: від Захарової та Мединського до Бондарчука, Кіркорова, Хлобистіна і навіть зрадниці Лаліти Мілявської. Одним словом, пара тих, хто роками брехав, розпалював ненависть і виправдовував війну. Та головною драмою цього дійства була Маргаріта Сіменян. Їй було настільки зле, що вона ледве трималася на ногах, вели її підрученьки. І тут варто запитати, а перед ким вона так ридала перед своїм чоловіком чи перед усвідомленням того, що розплата за брехнюю пропаганду невідворотна. Тим паче, як сама писала, вона вже має страшну і важку хворобу. За то время що ми не відеоліс з вами з прошлого ефіру за цю неділю. У мене діагностували страшну, важку тяжою У мене завтра операція якраз раз ось тут, здесь цим этим орденом. А ось диктатор Путін попрощатися зі своїм пропагандистом чомусь не прийшов. Лиш надіслав ритуальний вінок і свого спецпосланника Мединського приїхала вся у Чорному, і машка Захарова. Ну не могла ж вона пропустити подію, на якій можна тяпнути соточку. Саме головне, я об цьому вже говорила. Він був фантастичний добрим чоловіком. Ну, Могли ще про його професіоналізмі, гражданські позиції. Но не каждому было суждено, к сожалению, почувствовать его фантастическую доброжелательность. У него была нереальная энергетика добра, фантастической радости. И даже когда он говорил серьезные вещи, даже когда он говорил вещи жесткие, когда говорил вещи крайне неприятные многим. Вот вы знаете, в нем не было этой какой-то разрушительной энергии злобливости, зла или Гатівне агресії всіда аднівила доброшуваль вона зараз серйозно щось на Росії. Явно максимальні проблеми із розумінням слова добро Тігранчик, Я нагадаю, не раз закликав розправлятися з українцями та погрожував всьому світові ядерною зброєю. Дабріший душі чоловік. Щось подібне до речі, ляпнув у своїй студії, і пропагандист Владимир Адольфович Салавйов. Він взагалі не стрим у эмоций. Сегодня мы простились с тиграном. В голове не укладывается. Я не могу себе представить, что больше не будет ходить во время рекламных пауз человек, одновременно смотрящий на два телефона, считающий шаги, следящий за всем происходящим. Тигран настолько живой, настолько яркий, бесконечно талантливый, обаятельный, феноменально доброжелательный, что не могу говорить даже в прошедшем времени. Вы же знаете, что Соловьев завжди бреше. А теперь проанализуйте его слова и только уявить, каким на самом деле был Кеосаян. Большой режиссер, большой человек, настоящий друг, который говорил о том, что Донбасса должен вернуться домой и говорил даже тогда, когда это вежливо говоря рекомендовали, ну как-то поспокойнее, у которого сердце болело за Армению и куда его не пускали в последнее время. Конечно, его, его будет очень не хватать. Сейчас он создателем. Я думаю, що і там на небесах, небісах. з його колосальною енергією, він буде продовжувати творити шедеври. Шедеври, які творив сеян, це ще та дичина. Він був автором та багаторічним ведучим дуже унікальної програми на російському телебаченні Міжнародної Піларами. Просто подивіться на це дно. І у нас. На прямом включении гиганту ускользающей мысли про дедушку американской демократии неполезная ископаемая заокеанский политик и просто Джо родства не помнящий Джо Байден. Что-то с памятью моей стало, то, что было не со мной, помню. Добрый вечер. Что печень печень пошаливает? А в чем же для вас главная прелесть должности президента? Ядреную таблетку дадут. Ядерную кнопку вы хотели сказать? О, еще и кнопку дадут. Сограждане, это был Джо Байден, который уверен только в одном или в другом. Боже, храни Америку! А вот еще он розповідав о своем последнем эфире перед Комою. Здравствуйте, сограждане! Сегодня расскажем, как в Ватикане обнаружили дыру в кармане. Выясним, кто итальянский премьер на свете всех милее. Посмотрим, как Зеленский умолял Европу вести Украине поглубже. Ну и, конечно же, пройдемся по прямой линии с Путиным. На этой неделе в Брюсселе приступили к дележке остатков украинского пирога. Европейские страны на саммите ЕС обсудили отправку на Украину в случае прекращения огня или заключения мира воинского контингента численностью до 100 тысяч военнослужащих. Поясните мне, а после заключения мира нужен воинский контингент из Европы? Ну, господа, ну зачем же так тратиться? Просто отправьте в Киев пару траурных венков от родных и близких. Ну а тепер траурні вінки від атрадних і близьких відправили йому самому. Тож рекомендую іншим пропагандистам звернути увагу на це, що сталося з Киосаяном. Бо ще вчора він, як і інші, кричав, що всі вороги Росії повинні здохнути. Ну а сьогодні сам і він точно не потрапить до раю. Наш верховний що сказав, ми в рай. І зачем нам нужен мир, в якому нет Росії? Але ні, інші рупори Кремля, замість того, щоб після побаченої труни з Киосаяном заткнути свої пельки, продовжують далі виправдовувати вбивства, закликати до нанесення ударів по Україні і погрожувати світові ядеркою. Знаєте, що я вам так скажу. Поки ми не жахнемо, вони будуть вважати, що все можна. Я призвав цього самого початку. Мне говорили, что я слишком жестко, зачем, а почему. Просто есть законы ведения войны, есть законы эскалации. Это не хорошо, не плохо, это не эмоции. Это просто данность. Так, к сожалению, есть. Поэтому я в очередной раз призываю жителей крупных украинских городов. Киев, Одесса, Николаев, Харьков, Днепропетровск покиньте эти города. Чем больше вы будете устраивать провокационных атак по городам России, тем меньше шансов на то, что хоть что-то останется в этих русских городах, которые захватили нацисты, и которые мы освободим, и потом отстроим заново. Це так пропагандист Соловйов і старий та реагує на нові заяви чиновників із адміністрації Трампа, які прямо кажуть про те, що Україна буде отримувати зброю від США, а Москві доведеться із цим рахуватися. У Скабєєвої взагалі припадок в ефірі стався. Начинаємо з сенсаційних, якщо так можна виразити, новостей, які можуть привести до совершенно неконтролюємої ескалації. Спецпослання. президент США Дональда Трампа Кіт Кела. сообщил, что Трамп, оказывается, согласовал Зеленскому удары американским оружием по России. В Вашингтон и Киев информацию тоже подтвердил Келок. Ведут переговоры о передаче ВСУ еще и крылатых ракет Томагав. Дальность поражения большинства модификаций около полутора тысяч километров. Самая дальнобойная его вовсе бьет на два с половиной тысячи километров. Такой Томагав. Территория Украины может достать не только до Москвы и Санкт-Петербурга, но и до Казани, Мурманска, Перми Екатеринбурга. Масса боевой части ракеты 450 килограммов. Западные эксперты считают, что томагавки намного эффективнее оружие большой дальности, которое в СУ получали от США ранее. Стоимость одной ракеты около 2 миллионов долларов. Заплатят за все союзники США рассказал вице-президент США. Джейди Вен сообщил, что Вашингтон больше не тратит деньги на украинские конфликты. Тоже подтвердил информацию. Переговоры о передаче томогавков идут. Причем идут прямо сейчас. Віцепрезидент Шаджей Дівенс в інтерв'ю Fox News і справді сказав, що Сполучені Штати ведуть переговори про продаж європейцям ракет Томагавк. Він підтвердив, що адміністрація Білого Дому отримала відповідний запит від України. Але поки остаточного рішення щодо відправки ракет немає. Його ухвалюватиме президент Дональд Трамп. А от що стосується ударів далекобійною зброєю в глиб Росії, то такий дозвіл ми нібито вже отримали від США – Тож хай росіяни також готуються до блекаутів. На брифинге с журналистами он угрожает разбомбить Москву. Говорит, что террористические удары ВСУ будут цивилизованными. Россия должна, четко знать, что... Россия должна четко понимать, цивилизованные страны отличаются от диких тем, что никогда не начинают первыми и не являются агрессором. Все, они никогда не начинают первыми и не являются агрессором. Но это не значит, что они слабы. Слабость проявлять нельзя. Если, скажем, угрожают устроить блокаут в столице Украины, в Кремле должны знать, в ответ будет блэкаут в столице России. Не знаты в Кремле, что будет блэкаут в столице России. Історія з приводу дозволу Україні бити далекобійними американськими ракетами набирає обертів а оголошення про можливість поставити ще й томагавки взагалі змусило росіян кричати, нити і плакати. Ну і знову називати Трампа своїм ворогом. Я думаю, Ольга, що закінчується, наконец-то, тот період надіжд на Трампа, який у нас був зимою. Всі эти безконечні розмови о нашому Трампе, о том, что он хочет мирного урегулирования, что он ссорится с Европой чуть не ради России. Я думаю, пора наконец на этом уже поставить крест и сказать себе честно, Тра Трамп, судя по его, кстати, первому сроку, всегда проводил к нам предельно враждебную политику. Вы ну, вспомните, при ком пробомбили дважды Сирию на глазах у наших военных в 17-18 годах. Трамп. И теперь он продолжает ту же самую, в общем-то, стратегию на Украине. И все эти надежды, что а может он не даст им тамогавки, а может он не даст им то, а может его переубедят, дадут, не переубедят они их ничем. Надо к этому готовиться и надо понимать, что да, администрация Трампа будет создавать конфликтную предельно ситуацию. Мы переносимся в США, Вашингтон, на прямой связи. Собственный корреспондент, коммерсант Екатерина Мур. Катя, здравствуйте. Итак, скандальное, сенсационное, безумное, разное можно давать определение, заявление Кит Келлога, спецпредставителя Дональда Трампа, который сообщил, что Трамп якобы дал разрешение Украине на нанесение дальнобойных ударов вглубь территории нашей страны. Напоминаю, для телезрителей, даже... Байден не давал разрешения такого характера. А Байден он из партии войны, а Дональд Трамп как будто бы миротворец. Действительно, заявление очень громкое, но стоит помнить о том, что Кит Келлок это своего рода такой кнут. Если Стив Уитков это пряник, да, то Кит Келлок это, безусловно, кнут для Российской Федерации с точки зрения заявлений в, в, в украинском конфликте. И тут стоит помнить о том, что действительно риторика на данный момент у Дональда Трампа поменялась. Он начинает там угрожать. России из-за океана, рассказывать о том, что вот если Россия сейчас не остановится, не подпишет мирного договора, не, не совершит определенные шаги, то тогда будет ей нехорошо. Вспомним да, интервью вице-президента Джейди Венса. Но тут стоит учитывать одну вещь, что, во-первых, появились утечки в прессу, что на уровне Пентагона никаких разрешений не дается на применение дальнобойного вооружения по территории Российской да, ревень маразму просто зашкаливает. ось тільки такого варианту та оптимизму как в эфире у скобе не поділяє головний рупор кремля соловьев душиться піною з рота ну для начала давайте просто поймем где мы находимся первое с нами воюют нам объявили войну это война в которую втягивается вся европа это война которая ну на мой взгляд устами Келлога, а теперь Джейди Венса показывает, что ну, и Америка хочет повоевать. Трамп пока это впрямую не заявил, но все подкатывается. Потому что сама фраза, что они просят томогавки, а где гарантия, что завтра они не попросят томогавки с тактическими боеголовками ядерными? Томогавка вполне может их запустить. Мы должны как угадать, с чем полетит томогавка? Ну, в принципе. И какая нам разница, какие экипажи обслуживают? Американські нам важко не літі по наш території і штотаружі, котро поставили американці. О, як тривожно, розсуждають Соловйов. Бо депутат Держдуми РФ з питань оборони Картаполов він більш оптимістично налаштований і каже, що росіянам взагалі не треба переживати з приводу цих томагавок. Ну бо ж у Росії найкраще ПВО у світі, і вона вміє збивати всі американські ракети. Та ж генерал, якщо можна про. Тамагавки. Мы все исходим из того, что это оружие не даст возможность Зеленскому победить, и тем не менее, насколько это грозные боеприпасы, насколько это геймчейнджер, что называется на войне? Ну, оружие действительно достаточно эффективное, хотя совсем-совсем не новое. Здесь надо понимать две, наверное, главных особенности этой ракеты. Первое, это полет на малой и сверхмалой высоте с огибанием рельефа местности. И второе – это возможность их массового применения. Но вот эту возможность имеет сегодня только Соединенные Штаты Америки. Одиночные пуски, в общем-то, они не представляют серьезной угрозы. Особой нагрузки на нашу систему ПВО одиночные пуски не будут. Дополнительно налагать. Ну а никто много ракет передавать не собирается. А поражающие свойства на уровне Шторм Шэдоу и Скальпов, те же 500 килограмм боевой части, ракета не более сложная для сбития наших комплексов ПВО, даже, я бы сказал, проще, чем э, те же Франко-британські Ага, Ну а ще пропагандисти запевняють, що запускати ці ракети у нас нібито не буде змоги, бо специфіка запуску томагавків у тому, що вони мають вилітати вертикально із кораблів ракетоносіїв, ну або ж підводних човнів. Ну а де ж Україна їх візьме? Та вони забувають сказати, що нещодавно в США були розроблені пускові установки з наземним базуванням. Вочевидь, Україна хотіла б отримати саме цей вид ракет. Бо наземні пускові установки у США є. І є, так би мовити, зайві. Тож їх можна було б купити за гроші НАТО. Це складна система. І сьогодні існує два типи пускових установок. Це Это... МК-41 и МК-134, но от 134 они постепенно отказываются, потому что достаточно тяжелая, 26 тонн она весит, и количество ракет там всего две в пусковых контейнерах. Поэтому переходят сейчас на МК-41, она универсальная, она применяется у них практически на всех надводных кораблях, на подводных лодках, если раньше они запускали эти ракеты через торпедные аппарат, сейчас они тоже от этого отказались и перешли на вот эти вот установки МК-41. То есть запустить ее с табуретки, с коленки, с рельсы, как, или с любой трубы, как реактивный снаряд там, от БМ-21, невозможно. Из Хаймерса она не полетит? С Хаймерса она не полетит, и с она не полетит. То есть она полетит только вот с этой пусковой установки. Теперь дальше давайте порассуждаем. Могли американцы втихаря эти пусковые установки передать? Вряд ли, но ну, исключать нельзя, но это спрятать невозможно было бы. Если Хаймерсы и Атакнусы запускают ВСУ при помощи западных специалистов отдельных, то запустить Томагавк они не способны в принципе. Это должны делать либо американские военнослужащие, либо британские военнослужащие. Магавкам вже понад 35 років, але за цей час вони пройшли багато етапів модернізації і поліпшення своїх властивостей. Їх має американський флот і королівські флоти Британії та Австралії. Довжина цієї ракети від 5,5 до понад 6 метрів, вага до півтора тонн. Та найголовніше, що ці ракети здатні знищувати цілі на дистанції до 2,5 тисяч кілометрів під потенційним ударом у разі передавання… Опиняется вся европейская частина РФ, от Санкт-Петербурга до Урала. То, что у московских студиях взялись обговаривать, как же они будут на это отвечать. Таморогавки на самом деле это уже очень серьезно. Это высокоточное оружие, которое позволяет бить практически по крупным нашим промышленным центрам. Если Она... его передадут украинцам, если украинцы... его передадут, да, если украинцы его... должны будут отвечать за его применение. Есть технологии, чтобы и ответственность возложить на Украину или на ведение, пусковые все системы, все равно но будут в руках США? Вы знаете, сейчас ну, ответственность, естественно, объективно будет на Соединенных Штатах Америки. Те, кто поставит, кто обеспечит разведданными. Но расчет на то, что мы не развяжем Третью мировую войну, не будем инициаторами, не нанесем удар по территории США. И есть ли э, пусковые установки не морского базирования, которые да есть. можно технически, было бы передать Украине? Технически это все осуществимо. То есть это не, это не проблема, допустим, то, что обязательно должен какой-то крейсер, ракетный крейсер, чтобы нанести этот удар, ну, образно, или подводная лодка. Это вполне осуществимо. И здесь, естественно, у нас создается достаточно такая ситуация сложная. Надо исключить, конечно, обострение обстановки нанесения ударов по территории США, на что США и рассчитывает. Но в любом случае наш ответ должен быть очень решительный и сокрушительный. Потому что вот это вот движение... Но не по США. Не по США. Пока не по США. Надо просто на определенном этапе, если вот эта эскалация со стороны Запада продолжится, нам надо тоже взять и пойти по, по лестнице эскалации разумной эскалации, но достаточно решительной и убедительной. Почему вот четвертый год... А есть какой-то вариант разумной эскалации, не опасной, но убедительной? Ну, есть, есть предложения, звучали, ну, для начала, понимаете, но ну, я как бы образно скажу, ну, к примеру, взрыв царь-бомбы на Новой Земле был достаточно убедительным, когда... Ударная волна три раза значит, обогнула земной шар. И звуки этого слышались в отдаленных районах, в том числе и в Скандинавии. Это достаточно было убедительно и отрезвило. То есть надо совершать уже какие-то такие значимые шаги, поступки, которые будут... Но вот мы взорвали то, мы Орешник без боевой части. Это кого-нибудь впечатлило? Что без боевой части? Орешник взорвали без боевой части. Вы видите, не впечатлило. Впечатлило, но ненадолго. Мало того... В 2014 году э, наш президент очень честно и объективно рассказал Запад, что его ждет с учетом наших возможностей, нашего стратегического вооружения. То есть мы реально, сейчас реально, мы можем уничтожить Европу и нанести так невосполнимые потери Соединенных Штатов Америки. То есть мы можем эту задачу решить. Здесь вопрос не в нашей технической готовности, здесь вопрос в нашей решимости. А мы готовы на это пойти? Мы готовы это сделать? И вот на каком-то этапе, Запад поверил, что мы на это не пойдем. Ну, то есть, резюмируя... Резюмируя то, что обстановка... Мы должны что-нибудь эдакое предпринять, чтобы они поняли, что мы настроены максимально решительно, а осталось придумать что? Предпринять, чтобы не случился ядерный апокалипсис. Человек... Ну, а Соловьеву и придумывать ничего не потребно. Он прямо закликал бить ядерную зброю. Что такое это магавки? После этого немцы скажут, а мы что, мы свою-то пытались да не дать? Это вообще пустячок. Оказывается, на Магавке можно, и вообще все полетит. Поэтому здесь жесточайшим образом, ядерным оружием, по центрам принятия решения. Для начала, кстати, не ядерным, но снести к матери вот банковую в момент нахождения там всей верхушки украинской власти. Збачте, як швидко Дональд Трамп з найкращого друга, знову перетворився на найбільшого ненависника в Росії. А все тому, що він нарешті зрозумів, усім давно очевидне, що РФ не прагне миру і хоче лише ескалації. Ну і тепер Соловйов погрожує передати російську зброю північній Кореї, ну або ж Венесуелі. Трамп развернулся, он развернулся, значит, там, на 180 градусов, он повернулся спиной к Кремлю, и, значит, uh -huh. теперь э, готов там, значит, лобызаться. С... Кремлю опасно разворачиваться спиной. Можно по... сапогом получить. Это как раз очень неразумная позиция. Трамп не... как раз это хорошо понимает. Мне меня он, вообще ощущение, что Трамп... Понимает. Иногда говорит какие-то вещи, просто ему кажется, что в этот момент это забавно. И есть там, Келлок заявляет, мы думаем о том, чтобы передать тамагавки. Ну, а мы думаем о том, что передать тогда что-нибудь Венесуэле приятно. Ну, давайте дадим Венесуэле сразу, чтобы мама не горю, Посейдон. А мы тогда сейчас подумаем, что мы дадим Корейской народной демократической Да, вот ну, им можно дать. Венесуэле не надо. Нет, а вы буду. хотите играть в эту игру? Да не вопрос. Ну, вот к вопросу о томогавках. Я, например, убежден, что никакие томагавки никто Киеву не даст. Хотя бы потому, что часть этих томогавков Тут і же всподіть дадуть все дадуть дадут. і штармше дадуть дадут. все. Сколько я трагедії? вже вот слышав? Да, да. Ну, давайте посмішим. Трагедія в тому, що дадуть. Мало того, увійшти, як скоро вдруг совершенно непонятно відкуди у них появится тактичне ядерне оружие. Ну і ми, звісно, віримо в те, що ці ракети нам дадуть. Хоча з іншого боку, активізація розмов про можливу передачу Україні томагавок може бути інформаційним тролінгом Кремля, а також це підняття ставок. Не випадково в риториці високопосадовців. США З'явилися саме ці ракети, тому що вони є однією із візитівок американської армії. Ну або ж це наш майбутній засіб стримування від російської агресії, про який у Трампа просить президент Зеленський. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.